Верховная Рада запропонувала законопроект, приняла законопроект за основу в первом читании. Среди іншого в этом законопроекте идет про альтернативный способ вырешения криминально-правовых конфликтов. В разі вчинення криминального проступку необходимо заплатить, я цитирую, чтобы вы понимали, ни хера не мои выдумки. Заходите мне в телеграм и смотрите, я ж специально бросил документы. Від 204 тысяч до 2 миллионов 40 тысяч у разі вчинення криминального проступка». То есть, ну вот чуть-чуть спиздил, вот чуть-чуть спиздил и до 2 миллионов плат. Чуть-чуть спиздил, ну там 5 миллионов спиздил, 2 миллиона отдай. А, «Вид 2 миллиона 57 тысяч...» а, Ну, по, по поводу гетьманцев то святое, вы что, вода, но как без воды. Ну идем так, подождите, не перебивайте сейчас. «Вид 2 миллиона 57 тысяч до...» 24 десятых миллионов у разевчины не тяжко озвучено. Но это когда спиздил, но чуть больше. Ну вот там, блядь, ну 2, 30, 40 миллионов. Отдай половинку. Конечно, это ипсо, блядь. кругом одно ипсо, блядь. И я, блядь, и одно, блядь. Ну же, писал, что я... Ну, они не говорили, что я и Они, блядь, э, какую-то херню там написали, я говорю, вы бред, Я не стал даже вступать с ними в диалог, но это бесполезно. Идем дальше от 20 млн в 417 млн до 120, 122 млн в рывень в разе вчинения тяжкого злочая. Но это куда уже спиздил и дохуя. Ну, в общем, так полмиллиарда, сука, спиздил, занеси 100 лямов. Занеси 100 лямов бюджет, и все, ты, в принципе, нормальный чел И от 102 млн в до 204 млн в у в вчинення особливо особого тяжкого но Ну, это когда, блядь, миллиард спиздил, ну, сука, тут надо 200 лямов занести, бюджет 200 лямов, погонам, и, в принципе, ты нормальный чувак можешь жить. Вот такой. И говорят, что этот законопроект, кстати, инициировал как раз сам Загородник. Этот, который э -э, в Сумской области попался на взятки, которую он вымогал с бедного Чупахевского э -э, сельского голову за то, что ему туда водоканал протащит. Трубу, якусь, там положит, ну, там, как приличная сумма, там, 15% попросил.